Всем привет, меня зовут Элина Федорова, добро пожаловать на мой канал. Сегодня, ребят, будет рубрика интервью, я знаю, что вы очень любите эту рубрику. Сегодня у меня в гостях прекрасная девушка Вероника. Забегая наперед, скажу, что она модель, мама, активист. Вероник, привет, спасибо большое, что ты сегодня у меня на канале. Расскажи, пожалуйста, откуда ты, о своем детстве? Привет, я очень рада быть с тобой здесь. Я родилась в Киеве, выросла в Киеве, училась в школе, я поступила в Украинский гуманитарный лицей в Киеве, потом поступила на механико-математический факультет в Киеве, занималась моделингом, потом у меня была очень длинная история, и вот я оказалась в LA. Но мое детство прошло в Киеве. Очень круто, что ты из Киева, я тоже оттуда. Расскажи, как ты попала в Лос-Анджелес? Это история длиною наверное, в 7 лет. Я работала как модель в Европе очень много лет, а потом я начала заниматься социальными проектами. Потом я выиграла Miss Ukraine, потом я основала проект Right to be a Mother с главным нашим офисом в Лондоне. И вот, когда началась война, мы прямо перед войной начали по компании Right to be a Mother сотрудничать с Глорией Allred. Это одна из лучших вообще women's attorney, лучших женских адвокатов женских прав в Америке и в мире. Это легенда юриспруденции, защиты прав женщин. Она работала с Рут Гинзбург, то есть это просто легенда нашего времени, которая до сих пор делает так, чтобы у женщин, у ЛГБТ-сообщества были права, и они чувствовали себя свободно и уверенно в 21 веке. Когда началась война, мы только начали проект с Глорией, и я прилетела в Лос-Анджелес, потому что Глория находится в Лос-Анджелесе, и мы работаем с ней именно здесь. Расскажи, как вообще начался твой путь моделинга? Мой путь в моделинге начался в 17-18 лет, и он фактически сам меня нашел, потому что моя соседка в доме, где я жила, была букер одного из лучших модельных агентств в Киеве на то время, ну и сейчас тоже, и она предложила мне прийти к ним в агентство, там сделать какие-то фотографии, и я это сделала, я пришла. И буквально, в принципе, в какое-то короткое время мне сразу нашли много контрактов в Париж, в Милан. Я поступила в университет на механико-математический факультет. Вот. Но мне было интересно путешествовать, мне было интересно изучать новые языки. Я знаю французский, я учу итальянский, я разговариваю на испанском. Мне было это все очень здорово, классно, летать, зарабатывать деньги, сниматься. Расскажи, пожалуйста, о своих первых работах. Вот когда у тебя еще совершенно не было модельного опыта, как это было? Помнишь свою первую работу? Это был конкурс фотографий. Было несколько Battle of Photographers, типа какой-то батл фотографов. Это в какой стране? Это было в Киеве. Даже не знала, что у нас такое было. Какая-то, знаешь, какая-то сходка фотографов. Каждый фотограф выбирал себе модель, и вот кто сделает круче фотографию с этой моделью в определенной тематике. И я помню, мы сделали эту съемку, и, по-моему, даже моя фотография выиграла. После этой съемки я пришла домой и показала моим родителям эту фотографию, потому что я училась в школе, знаешь, они, в принципе, не думали, что я там могу быть моделью или еще что-то. То есть я была обычная школьница, там, знаешь, какая там 11-классница или 10-классница. И мама такая: вау, это такая красивая фотография, мы так тобой гордимся, знаешь, потому что иногда для людей, для таких обычных советских родителей, ну, не совсем советских, но таких просто обычных родителей, это что-то такое фэшн, моделинг, это что-то такое невероятное, вау, непонятное, и они были очень счастливы и довольны, ну, как и все родители гордились мной. То есть они тебя поддержали с моделингом? Ну да, в принципе, да. Мои родители, они всегда поддерживают во всем. Что бы я ни решила, они всегда поддерживали то, чего я хочу, потому что они знали, у них нет другого выхода, потому что я все равно буду делать то, что мне нравится. Ты помнишь, тебе за твою первую работу платили, либо это было TFP, что-то вот такое? Этот первый баттл, это было TFP. Ну, понятно, это очевидно, что это, знаешь, это были такие первые вообще шаги. Знаешь, в чем у меня проблема, кстати, до сих пор в моделинге? Я строю карьеру всегда, мне очень интересны какие-то большие проекты в моделинге, но я вот никогда не думаю о том, как я на этом зарабатываю. Друзья, на моей платформе Wispens вышел новый марафон душевного равновесия, который мы разработали совместно с психологом. Я хочу напомнить вам о том, что очень важно научиться справляться со стрессом, очень важно заботиться о своем ментальном здоровье, потому что стрессы будут окружать нас всегда. Очень важно не допустить, чтобы они негативно сказывались на нашем здоровье. Я сужу даже по себе. Когда началась война, я чувствовала себя невероятно подавленно, я находилась в глубокой эмоциональной яме, из которой как-то нужно было вылезать. Я понимала,
понимаю, что очень многие люди также находятся в ужасном психологическом состоянии, и поэтому для того, чтобы хоть как-то помочь, я решила создать очень полезный продукт с психологом, который будет помогать людям справляться с их болью. Марафон рассчитан на 11 дней, но доступ останется навсегда, поэтому вы можете проходить его в любом удобном для вас ритме. В марафоне вас ждут 9 психологических практик, 18 лекций от психолога, телесные и дыхательные практики, воркбук с домашним заданием и статьями от психолога, бонусные лекции от нутрициолога, медитации. Переходите по ссылке в описании для того, чтобы узнать больше информации о марафоне. А если у вас есть подписка на Выспанс, вы получите дополнительную скидку. Знаешь, иногда дизайнеры очень крутые, приглашают тебя куда-то в шоу, а Versace может заплатить тебе $100, знаешь, ну, грубо говоря, где-то в Италии. Поэтому я всегда думаю про глобальность, масштабность, как это влияет на мою карьеру. И реально никогда не думаю о том, сколько денег я с этого могу заработать. Поэтому первый гонорар, ну вот реально я не помню вообще. Помнишь, вот как ты себя чувствовала на первой съемке? Ну там вот когда это была уже первая такая оплачиваемая съемка, возможно, Большая. не первая. А как ты себя чувствовала перед камерой? Вот ты говоришь, что ты не творческий человек, опыта у тебя было немного. Как ты себя чувствовала? Ты быстро влилась? Наверное, первые такие, знаешь, серьезные съемки начались, когда я прилетела в Париж первый раз. Я прилетела в агентство Women Management, там была такая Надя Белачеми, это очень известный менеджер в Women, и она начала меня отправлять сразу, как только я прилетела в первые же дни, там, клиентам типа Dior, или что-то вот, или там Chanel, или Hermes, и я помню, у меня был такой шок. Потому что я помню, как я работала в Украине там на Fashion Week, и ты вкалываешь там с утра до ночи постоянно, знаешь, и ты не получаешь такую, как бы, возможность увидеться там с каким-то директором, менеджером Hermes, Chanel или Dior. И это было, конечно, для меня очень волнительно, потому что это были огромные бренды, огромные, знаешь, fashion houses, огромные дома моды, и, конечно же, я волновалась. Ну, влилась я быстро, потому что ты привыкаешь, потом ты уже начинаешь сниматься, работать, и со временем, ко всему со временем привыкаешь. Ну, мне просто многие девочки, модели рассказывали, что им было очень страшно на первых съемках в плане некомфортно перед камерой, какое-то стеснение, фотографа, не знаешь, куда там руку, ногу поставить. У тебя такое было? Конечно, это такое у всех. То есть я помню, меня отправили на первые в Париже тесты. Слушай, я помню Пол Морел Studios. И это был какой-то реально очень крутой фотограф. Мне говорит, Надя, он делает самые лучшие тесты в Париже. Ты должна пойти именно к нему. И я прихожу, и выходит такой Пол, вообще на таком расслабоне, знаешь, такой просто «Привет, стань сюда». А у него какие-то просто валяются вещи для, знаешь, для теста. Вот просто вот они в куче лежат, какие-то футболки, джинсы. Говорит, иди, одевайся. Вот так. И я такая, да, за что? Куда? Что одевать? Куда идти? Можешь что делать? То есть это реально, конечно же, это было очень волнительно, безумно. А в конце потом, я помню, он мне говорит, сделай такое лицо, злое. Я такая становлюсь, что я ему как-то так делаю, он говорит, you look so scared. Типа, это больше перепуганное лицо, чем реально какое-то даже такое жесткое, агрессивное. У нас, кстати, вышли очень красивые тесты, где-то они до сих пор есть. Конечно, все переживают эти эмоции. То есть, если девочкам, например, что-то рекомендовать, это просто практика, еще раз практика, да, наверное? Конечно, конечно. Ты делаешь это один раз, второй, третий, на 10-й ты просто в эту студию уже просто заходишь, как открываешь дверь с ноги, одеваешься там. Там были такие моменты, когда тесты любят снимать фотограф, особенно в Париже, там полу что-то оголенное, ну там плечи или там, знаешь, что такое, или где-то там грудь видно. Для меня это вообще был какой-то нонсенс. Я говорю, ты что, дайте, прикройте меня все, знаешь, закройте меня всю. Он говорит, слушай, детка, на 5-й наш тест ты будешь голая, тут ходи, знаешь, ну что-то такое, говорит. Ты знаешь, потом уже со временем, конечно же, тебе уже абсолютно комфортно. А у тебя, кстати, есть съемки в купальниках, там, либо нижнем белье? Ты знаешь, нету. У меня есть один кампейн для компании купальников. Вот, наверное, купальники у меня есть. Нижнего белья. Так получалось, либо у тебя была какая-то позиция, что я, например, ну не хочу фотографироваться так? У меня просто такая специфика. Я больше работаю с бьюти-брендами. Любят, ты знаешь, вот лицо, то есть какие-то крема, какую-то косметику, там шоу, какие-то runway shows. А чтобы это было там вот как-то у меня такого не получалось. Не знаю. Я поняла, у каждой модели свой какой-то акцент на определенную работу. Да. Расскажи, для каких брендов ты снимала?
познакомилась? Я работала с Джоном Галлианом, я работала с Пэт Маград, когда была в Милане, по-моему. А я работала, ну, Джон Галлиано работал на Мейсон Марджелло, то есть я работала с брендом Мейсон Марджелло, я работала с брендом Эскада, с Макс Марой. А подиум ты много делала? Я делала в Париже и в Милане, я делала какие-то шоу. Это были не совсем известные шоу, потому что чтобы делать какие-то известные шоу в Европе, ты должен прожить там 3-4 хотя бы года, знаешь, наработать клиентов. Но я посредине своей модельной карьеры начала заниматься проектом Young Einsteins. То есть меня вырвало просто Miss Ukraine, поэтому я не успела сделать какие-то большие именно runway шоу. Я, понятное дело, там весь украинский Fashion Week, понятное дело, не какие-то шоу типа там молодых, знаешь, дизайнеров в Париже и Милане, но на больших нет, я не успела. Я знаю, что ты участвовала в конкурсе Мисс Украина, я знаю, что ты там победила, и я знаю, что тебя дисквалифицировали потом из Мисс Мира. Расскажи обо всем этом, всю эту историю, это очень интересно. В середине своей модельной карьеры я решила создать социальный проект, так как это такое, знаешь, как common practice, это очень часто среди моделей, девушки создают какие-то фонды, благотворительные организации, и вот у меня возникла идея Young Einsteins. Это проект, который помогал бы детям из неблагополучных, малообеспеченных семей, многодетных семей получить доступ к качественному образованию. По сути, что и произошло со мной, когда я поступила в украинский гуманитарный лицей, он открыл мне намного больше возможностей, и я хотела тоже того же самого для других деток, которые не могут себе позволить хорошего качественного образования, они, их семьи, и по статистике 80% детей-сирот, если у них нет доступа к хорошему образованию, потом не могут успешно реализоваться в жизни. Поэтому для меня это был такой очень важный проект, который, знаешь, исходил из моего сердца, мне хотелось помочь. И между сезонами Fashion Weeks в Европе я прилетела в Украину и начала думать, каким образом я могу этот проект реализовать в Украине. Проект называется Young Einsteins, проект, который помогает деткам талантливым в математике, потому что у меня математическое образование. В тот момент проходил отбор на Miss Ukraine. Мне постоянно писали менеджеры, постоянно писали какие-то там подружки, знаешь, сообщения, когда ты там уже будешь в Miss Ukraine. То есть почему-то все, какой-то был такой волна, все хотели, чтобы я участвовала. Я зашла на их сайт и увидела, что у них есть отдельная страница для благотворительных проектов, отдельный статус, отдельная победительница с лучшим социальным проектом. Они выбирают девушку с хорошей социальной инициативой и спонсируют ее социальный проект. Это было, в принципе, моей целью на Miss Ukraine. Это как приз? Да. Точно, это как приз за лучший социальный проект. Он есть и на Miss World, он есть и на Miss Украине. С такой идеей я пришла на Miss Ukraine, участвовала, там был какой-то лагерь, что-то мы делали, и параллельно то есть моя main goal, моя главная цель была, это проект Young Einsteins, который я хотела развивать. Я хотела в финале, чтобы мне дали титул какой-то там Мисс Земля, и тут я вижу мой титул Мисс Земля, отдают девочки, с которыми мы были в Мисс Украине. Мисс Интернешнл отдают это Богдана Тарасик, мы с ним до сих пор очень хорошо общаемся. И я вот прям стою и смотрю, как эти ленты, знаешь, они вот уходят вот им. И я думаю, ну все, ничего не получилось, уже все. И уже думаю, как я буду ехать домой, вот просто, знаешь, я там поеду домой, там сделаю это. И уже такая расстроенная, стою. И тут выходит ведущая и типа объявление победительницы Miss Ukraine. И там Miss Украина 2018, а я даже не слушаю, потому что, мне уже, я так расстроилась, что я даже уже не слушала, что там кого они выберут, потому что я думаю, вот, знаешь, вот блин. И туда Вероника, Дідусенко, и я такая стою, и у меня был такой шок, у меня был ужас, потому что первые мои, знаешь, мысли в голове, это были реально нецензурная лексика, потому что я понимала, что я не могу, то есть, во-первых, у меня контракты в Европе, то есть, когда ты выигрываешь Miss Ukraine, ты должен подписать с ними контракт, то есть, ты не просто выигрываешь как бы конкурс, а ты должен проработать на Мисс Украину на комитет 1 год. То есть это не просто так. Во-вторых, у меня ребенок. То есть я понимаю, сейчас это будет какой-то шок, контент, что вот Мисс Украин, у нее есть ребенок, и что с этим всем делать. А я стою на сцене в таком шоке и ужасе, что у меня было, как, знаешь, такое, я как замерла,
И я помню, Полина Ткач, это мисс Украины 2017, и она говорит: Вероника, ты выиграла, и она прям вот так меня тормошит, потому что она понимает, что я вообще вау, я вообще ничего, то есть я не здесь, знаешь, я просто улетела. И она берет меня за руки, подводит к центру, вот просто вот так, знаешь, просто руками, подводит к центру, и на меня одевают эту ленту, корону, эти цветы мне, знаешь, вот так дают, и я вот так стою и пытаюсь улыбаться, и думаю: господи, за что мне это, знаешь, типа, это было очень смешно. Я выхожу, потом закончился финал, там меня наградили, я со всеми фоткалась, какие-то интервью, я реально, знаешь, еле-еле все это раздала, эти интервью. Я выхожу и думаю: и вообще, что мне с этим всем счастьем теперь делать? Ты участвовала в этом конкурсе, вроде бы как и хотела победить, но при этом ты совсем не была морально готова к победе? Нет, я не хотела победить, потому что приз за лучший социальный проект — это не победительница. Все понятно. Потому что Best Social Project — это отдельный титул, то есть это отдельная девушка, это как бы отдельная номинация. Это не победительница Miss World or Miss Ukraine. В Miss World есть лучший социальный проект этого года, и Miss World спонсирует его. То же самое в Miss Ukraine, лучший социальный проект этого года. То есть они рассматривают социальные проекты девушек и выбирают одну победительницу. Да. И я поэтому, когда все это время участвовала, я занималась чисто социальным проектом, ну знаешь. Я просто сначала подумала, что если ты побеждаешь конкурс, то помимо всего этого еще не спонсируют твой социальный проект. Это отдельная вообще номинация. Но они почему-то решили, что и выиграть я тоже могу. То есть они решили, что я и то хорошо. И они меня как бы награждают, и вообще я отлично 2 в 1, знаешь, и хороший у меня проект. И тут начинается реально шок и кошмар, потому что Международный комитет Мисс Украины говорит: у тебя что, есть ребенок? Я говорю: конечно, у меня есть ребенок. А почему почему мне не сказали, что вы хотите, чтобы я выиграла? Потому что я, если честно, была уверена, что Мисс Украина — это очень коррумпированная история, когда все уже знают, кто будет победительницей. Когда заранее все решают. Я представить себе не могла, что я просто занимаясь социальным проектом, могу его выиграть. Вот просто, я даже об этом не подумала. То есть сейчас ты всей аудитории нашей рассказываешь о том, что все-таки конкурсы красоты Мисс Украина, они честные. Да, они честные. Здесь нет никаких там спонсоров, никаких взяток. Конечно, спонсоры, смотри. Ну, слушай, ты сейчас реально разрушила миф очень огромного количества людей, потому что ты до сих пор думаешь, что... Нет. Это чистый пример того. Например, я знаю как минимум 3 Мисс Украины, я могу сказать, это Полина Ткач, это Александра Кучеренко, которые честно выиграли Мисс Украину, это 100%. Конечно же, у Мисс Украины есть спонсоры, и, конечно же, отдельные года, я не буду называть имена тех, кто выиграл нечестно, конечно же, бывают истории, когда это заранее оговорено, но у меня все было абсолютно кристально, предельно честно, и это и очевидно, потому что, знаешь, понятно, что так бы не сложилось. А я так понимаю, это по-разному происходит в разных странах, то есть если в Украине так, это не означает, что там мисс, там другая страна, что там так же, и от года в год по-разному тоже происходит. Какой-то год все честно было, а когда-то было где-то нечестно. Ну, знаешь, эти нечестно, это такие единичные случаи. Мисс Украine, которая владеет франшизой Miss World, это честный конкурс. То есть в основном выбирают действительно девушек, которые готовы представлять Украину в Miss World, что непросто, потому что девушка должна быть не просто красивая, не просто высокая, не просто симпатичная, а у нее должен быть идеальный английский язык, у нее должен быть крутой социальный проект и вообще, в принципе, крутые какие-то идеи, которые она бы хотела воплотить, чтобы этот мир был лучше. Если этого нет, шансов у тебя нет. Она должна идеально коммуницировать с девчонками, с которыми она участвует, с другими участницами, с жюри, со спонсорами. То есть это должна быть хороший уровень коммуникации, хорошее владение, минимум, английский это минимум. Тебе нужно знать еще несколько языков, французский, испанский, чтобы быть ты как лицо страны, ты должна соответствовать этому. Поэтому Miss Ukraine это очень-очень большая работа, как и Miss World, и очень непростая. После того, как я выхожу с этого павильона, где мы снимали Miss Украину, у меня ужас, я еду к себе, это в 4 утра закончилось там Miss съемки, потом есть типа как celebration отдельный, 3:30 я приезжаю домой, а в 6 у меня первое интервью на каком-то канале, знаешь. И мне где-то между этим временем звонит директор тогда Мисс Украины и говорит: у тебя что, есть ребенок? И говорю: конечно. И они в шоке.
И я реально тоже в шоке. И потом, к сожалению, конкурс Мисс Украина, комитет, который достаточно непрофессиональный, они сделали много коммуникационных ошибок. Там был Богдан Юсупчук, который говорит, как женщина, которая родила ребенка и развелась, может быть ролевой моделью. Вот. И это говорит член жюри Мисс Украина. То есть о чем это говорит? О большом непрофессионализме. Они у тебя отобрали корону? По сути нет, потому что по закону, когда ты подписываешь, когда ты выигрываешь Мисс Украин, победительницу невозможно дисквалифицировать. То есть по закону я легальный как бы представитель Мисс Украин 2018, это я. Понятно, что титул для меня и не был, и не есть важным в этой истории абсолютно, потому что для меня важны мои социальные проекты. Из истории с дисквалификацией меня я основала NGO Right to be a Mother, по которому мы сейчас работаем с Глорией в Лос-Анджелесе, которая борется за то, чтобы отменить правила, которые дискриминируют женщин по их семейному статусу в конкурсе Miss World. Расскажи, пожалуйста, как дальше разворачивались вот эти события все? То есть они узнали, у тебя есть ребенок, и что они потом сказали? Все, ты не можешь участвовать в Мисс Мира, и как, там, например, Мисс Мира там, 2019 там, или 2018 год, то есть пройдет без представительницы от Украины? Да. То есть так это происходит? Ну вот то, что я и говорила, так как они меня легально не могут дисквалифицировать, я просто дала возможность как бы другой участнице поехать на конкурс Miss World. История сложилась так, что после дисквалификации я просто сидела на чемоданах и собиралась, я жила до этого в Лондоне 5 лет, и вот, ну, у меня были контракты, я летала, и вот я прилетела в Украину, привет, Miss Ukraine. В тот момент, ты знаешь, у меня был такой экспириенс, и думаю, возвращаюсь обратно в Лондон, это было все хорошо. И тут я начинаю получать, знаешь, эта новость разлетелась во все worldwide media, просто New York Times, CNN, BBC, Al Jazeera, то есть все Guardian, то есть все самые огромные СМИ пишут о том, что Miss Ukraine was disqualified from Miss World because she is a mother. Для мира эта новость шок, потому что как может быть так, что девушка, у которой есть ребенок, была дисквалифицирована, выиграла Мисс Украину. То есть раньше об этом правиле никто не знал? Оно было, знаешь, оно было так как-то не так широко, как-то не было огласки этому правилу. Каждый второй, с кем я разговариваю по этой теме, говорит, а что в Miss World есть такие правила? Я тоже не знала. И ты тоже не знала. То есть это такое правило, которое существует, но о котором никто не знает. И вот они начали писать много, просто сотни сообщений в Инстаграм о том, что мы тобой восхищаемся, ты наша ролевая модель, что ты и мама, и ты занимаешься своей карьерой, ты развиваешься, ты работаешь. Для нас это вау, ты огромный пример того, что можно быть успешной и в карьере, и быть хорошей мамой. И для меня такая понятная для меня вещь, для многих женщин в этом мире непонятная. Девушки там с Middle East, там где ты вообще, у тебя прав никаких нету. Мне писали истории, когда девушка, знаешь, в Южной Африке конкурсы красоты очень популярные, безумно популярные, и там была такая история, когда девушка родила очень рано, когда она всю жизнь мечтала быть там Miss South Africa и представлять свою страну там Miss World или Miss Universe, и Miss World и Miss Universe имеют те же правила, которые дискриминируют женщин. И вот она развелась, и она мне пишет, что я мать-одиночка, и я не могу, я всю жизнь мечтала участвовать в конкурсе Miss South Africa, но я не могу, потому что я как бы и с ребенком, и, то есть, знаешь, в чем еще проблема в конкурсах красоты? В том, что есть конкурс Miss, и есть конкурс Mrs, но если ты с ребенком разведен, как была я, ты не можешь участвовать ни в мисс, ни в миссис, потому что ты еще не миссис, но уже не мисс. Потому что само распределение мисс и миссис, оно как бы в принципе дискриминирующее, потому что у мужчин нет такого распределения, это только у женщин. И в принципе, ну, само распределение конкурсов неправильно. Поэтому вот таких сообщений, таких историй, знаешь, когда девушки мечтали, хотели и просто не могут свою мечту воплотить. Вот девушка всю жизнь мечтала, вот она хотела этот конкурс, хотела участвовать, и тут она просто вышла замуж, просто родила ребенка. Правила запрещают участвовать, если ты have ever given birth to a child. То есть, если у тебя был, например, выкидыш, представь, ты не можешь участвовать в конкурсе Miss World. А как они это проверят? Согласно правилам, вдова
Если ты, например, ты не можешь участвовать в конкурсе Miss World, знаешь, есть ранние браки, например, ты тоже не можешь участвовать. То есть все эти ограничения, которые абсолютно недопустимы вообще к 2022 году, они до сих пор, правила, которые были написаны 70 лет назад, во времена еще просто другой эры, когда еще было совсем другое время, и у женщин вообще не было права, была расовая сегрегация, они до сих пор эти правила сохраняют и сейчас. А что ты думаешь вообще про конкурсы красоты? Нужны ли они нам вообще сейчас, вот в 2022 году? Ты знаешь, конкурсы красоты — это отличная платформа, потому что на самом деле очень много актрис, моделей, известных людей были именно участницами Miss World. Ашвария Рай, например, известная индийская актриса, Приянка Чопра, огромное количество очень известных, Опра Уинфри Вот тоже участвовала в конкурсе конкурсе красоты. На минуточку. То есть это как хороший пуш для твоей карьеры. Они должны просто быть инклюзивные, и они должны представлять женщин в сегодняшнем дне, не в дне 70 лет назад. Меняется мир, они должны идти в ногу со временем. Подстраиваться. Вот. Да, конечно. Знаешь, я просто так размышляла про конкурсы красоты. Мне они никогда особо не нравились, потому что вот эта сама идея, что тебя сравнивают с другими девушками, она какая-то, не очень приятная. И вот мне кажется, возможно, стоит иметь какой-то конкурс, как-то его переназвать, не, например, конкурс красоты, а конкурс чего-то другого, чтобы мы понимали, что там оценка идет не только по внешности, а, например, что по твоим умениям, по твоей харизме, по твоим социальным проектам, по твоим каким-то другим умениям. Тогда это получится такой немножко какой-то другой конкурс, который включает в себя очень много разных аспектов. И тогда не будет вот этого акцента на объективизации женщины, и не будет вот этого сексистских вот этих настроений. Конечно, ты абсолютно права, на все 100%. Именно поэтому сейчас конкурсы красоты даже не называются конкурсами красоты. Не знала об этом. Beauty pageants сейчас называются просто pageants, и они именно о том, что ты сказала. Даже отменили конкурс купальников. Тоже новость. Несколько лет назад, конечно, брали конкурсы купальников, и поэтому он уже именно такой, о котором ты говоришь, там, где оценивают только твои социальные проекты, твою харизму, то, что ты несешь в этот мир, что ты хочешь поменять, как ты хочешь представить свою страну. Это самое важное. Самые крутые победительницы конкурсов красоты Miss World и Miss Universe — это самые большие активистки в environmental problems, women's rights, какие-то огромные child, которые работают с UNICEF и детьми. Это победительницы конкурсов Miss World и Miss Universe. Только это важно сейчас в конкурсах. Это даже, как я сказала, не конкурс красоты, они просто говорят pageants. Слушай, здорово, я, видно, давно не смотрела конкурсы красоты. Конечно. Вот честно, я уже Посмотри, не помню, последние несколько лет победительницы — это всегда кто-то с какой-то огромной классной миссией. Когда я выиграла Мисс Украину, и мы поехали на Мисс World, я все-таки поехала в Китай. Я не представляла Украину, но я была на Miss World в Китае, и в это же время проходила в Таиланде Miss Universe. Мы поехали на оба конкурса, и первый раз за всю историю Miss Universe участвовала девушка-трансгендер. Первый раз за всю историю это была девушка-трансгендер, которая, кстати, разрешение трансгендерам участвовать в конкурсе Miss Universe, за него тоже поборолась Глория Олред. Это она сделала так, что трансгендеры могут участвовать в Miss Universe. Кстати, расскажи, когда ты принимала участие в этом конкурсе красоты, какие там были стандарты? Вот насчет внешности. Вот как для модели, либо там не было стандартов? Вот, кстати, во время пандемии коронавируса и Miss World, и по-моему, это была Miss Universe, девушка темнокожая, с короткой стрижкой. Это, по-моему, была Miss Universe, если я не ошибаюсь, 2020. И когда она выиграла конкурс, темнокожая девушка с короткой стрижкой, ей одели корону, и ее речь главное была о том, что она была из Южной Африки. Она говорит: в своей стране всю жизнь I was never considered to be beautiful. Никогда я не считала себя красивой, ни я, ни окружение. И для меня это огромная честь, что, будучи темнокожей женщиной с короткими волосами, я выиграла титул Miss Universe. Как ты видишь, этих стандартов их нет. Если бы это был 1930 год, например, когда темнокожим вообще не разрешали участвовать в конкурсах красоты, она бы даже не смогла участвовать.
То есть сейчас действительно меняется, очень много чего меняется. И кто угодно может быть Miss World и Miss Universe, если она действительно та достойная претендентка, которая может привнести какую-то важную миссию и на благо воспользоваться платформой, которую дают конкурсы красоты. Но все-таки мне интересно, каковы шансы, например, у девушки, там, у которой либо очень короткие волосы, либо есть избыточный вес, попасть на конкурс Мисс Украина? То, что я уже говорила, это вопрос к профессионализму комитета Мисс Украины. Если в Южной Африке девушка с короткими волосами спокойно выиграла Мисс Южная Африка и спокойно выиграла Мисс Universe, то послушай, у нее все шансы. Ну, наверное, когда ты принимала участие, я думаю, что большинство девушек тогда, наверное, были все-таки, ну, стандартные, скажем, такие модели, правильно? Нет. Нет. У нас, и знаешь, что у нас было? У нас был просто очень жесткий лагерь, у нас было очень правильное здоровое питание, у нас был лагерь, там, где мы тренировались по 3 раза в день, вставали там просто в 6 утра, и у нас были бесконечные тренировки, и, честно, после такого режима любая девушка с избыточным весом будет просто идеальной версией себя. Вся команда работает над тем, чтобы даже если ты не совсем как бы стандартная, с какого-то стандартного модельного вида, тебя сделают лучшей версией себя, и это самое главное. То есть это вся команда Miss Ukraine любого конкурса, они работают над тобой день и ночь. Цвет волос, какая прическа, брови, тебе дадут тренера, зубы, там все, то есть все, чтобы тебе было хорошо, чтобы тебе нравилось, чтобы ты достойно представила саму себя. А что насчет роста? Девушка, которая поехала вместо меня на Miss World, у нее очень небольшой рост. То есть, в принципе, много девушек, ну, как бы, знаешь, в моделинге рост очень жестко, но в beauty pageants такого нет. У них есть preferable какой-то рост, потому что хорошо сцена выглядит, но Miss Ukraine 2018, это моя хорошая подруга, у нее рост, по-моему, 1,70 м. Сори, пишут, по-моему, чуть больше, но где-то вот у нее вот такой рост. Давай расскажем правду. В основном все модельные агентства, они всегда, ну там, сантиметр другой накидывают. Да, конечно, это да. Вообще такая стандартная практика. Конечно. Линейка тебя мерить там никто не будет на кастинге. Особенно, да, это касается девушек, у которых 170-173, им накидывают, я знаю, всегда там, ну, 174, 170, да, девушка, которая всегда напишут 175. Это нормально во всем мире. Welcome to the fashion world. Как ты себя чувствовал вообще во время подготовки к конкурсу, во время самого конкурса? Были у тебя какие-то волнения, либо еще что-то, либо ты настолько уже была комфортно себя чувствовала в моделинге, на публике, что ты совершенно не боялась Знаешь, этого? Абсолютно, да, ты права, потому что после 5 лет в моделинге. Мы когда делали шоу Miss Ukraine, в том году, когда я участвовала, это было самое крутое шоу Miss Украины. Оно было в стиле шоу ангелов Victoria's Secret. То есть у нас были нереальные костюмы, там мы меняли наряды от платьев до таких до спорт. Тоже не было конкурса купальников, мы были в таких спортивный такой как бы лук, такой спорт LA лук, знаешь, такие топы, шорты, такие куртки, разная одежда, разные выходы, и каждый выход был с новым исполнителем. У нас был выход с Монатиком, с Настей Каменских, с украинскими самыми популярными украинскими артистами, с группой Каска. Вот с этой песней «Плакала», «Край», которая самая известная, мне кажется, украинская просматриваемая песня в мире. И это было шоу мечты, потому что я всегда, знаешь, все модели хотят поучаствовать в Victoria's Secret, да. И я не исключение, я тоже этого очень хотела. К сожалению, Victoria's Secret уже закрыли. Прошли эти времена. Прошли эти времена, да. Но это было моей Victoria's Secret, потому что у нас действительно, нам даже ставили референсы шоу Victoria's Secret. Они говорили, вы должны быть как эти ангелы, ходить как эти ангелы. У нас были постановщики, с которыми мы тоже репетировали просто день и ночь. А расскажи, какие были взаимоотношения между девочками? Чувствовалась какая-то конкуренция, либо вы как подружки все были? Знаешь, в этом же и суть конкурса красоты, что это комьюнити. Это же не я какой-то конкуренции, ну, если честно, нет. Вот девочка, с которой я жила в комнате, которая дружила, я рада, что она поехала, потому что для нее это хороший шанс. В чем, знаешь, такой плюс участия, что после участия у тебя есть 25 подружек, потому что это
как бы такое, тебя очень сильно сплочает со всеми. Настолько все прекрасно было, что у тебя прям после конкурса все 25 участниц, все подружки. Конечно, конечно. Когда меня дисквалифицировали, мне все написали, все были в шоке. Я даже скажу тебе более того, когда я стояла на сцене, там была 5 финалисток, я несколько раз оборачивалась назад и не понимала, почему держатся все за руки, и такие все, знаешь, даже все вместе, а потом они сказали, что они хотели все, чтобы я выиграла, и вот они все держали за руки, чтобы я победила, то есть они как, знаешь, они как-то выбрали, что я как бы хорошо представлю, знаешь, и вот они искренне, знаешь, болели. И все после дисквалификации мне написали и запостили сторис, что они меня поддерживают, что это violent rules, что это ужасно, как это так, Вероника, вот и наша Вероника, как так ее можно дисквалифицировать. Слушай, мне кажется, ты только что развеяла второй миф о конкурсах красоты, потому что многие девочки тоже представляют конкурс красоты, как там, не знаю, девочки там чуть ли не подсовывают что-то в туфель, чтобы она там споткнулась. То есть это все стереотипы какие-то. Это такая дичь, вот я даже знаю, знаешь, ну вот наоборот, вот ты участвуешь с девушками, где ты еще найдешь, знаешь, девушек, схожих с тобой по духу, по ценностям, потому что вы делаете, ну, такое крутое общество, которое на тебя похоже, с которыми ты можешь делать кучу других проектов, с которыми ты можешь, знаешь, это так круто быть, вот мы когда жили в лагере, это такое крутое время, когда вот вы там вместе репетируете, потом вы вместе там, вы там едите в столовой, знаешь, вы там делаете все, едете на какие-то там ивенты, какие-то там презентации чего-то, это так классно. Сталкивалась ли ты с какими-то стереотипами насчет конкурсов красоты и моделинга, например, среди людей, которые, ну, не в этой сфере работают? Знаешь, возможно, друзья, знакомые. С такими нет, но я сталкивалась с стереотипами восприятия женщин. То есть, если ты женщина, то, что ты умная, это уже странно, знаешь. То, что ты там, как, не знаю... А если красивая и умная, так вдвойне? Это вообще что-то, это не бывает такого, знаешь, это какой-то weird, вообще какое-то создание непонятно. То есть, вот со стереотипами в отношении женщин я много сталкивалась, и то, знаешь, можно сказать, не лично, но я в этом много работаю, потому что занимаюсь женскими правами, и я понимаю, что существует огромное количество стереотипов восприятия женщин, особенно мам, когда, например, интервьюируют маму для работы, любая крупная компания, спрашивают, а вы замужем, а вы планируете детей, а у вас есть парень? Но ты же сама понимаешь, что эти вопросы неуместны абсолютно, потому что их не задают мужчинам, это называется дискриминация на рабочем месте, когда работодатель намеренно тебя не берет на работу, потому что у тебя есть, например, ребенок. Ты знаешь, то есть вот с такими стереотипами восприятия женщин, их потенциала, знаешь, для работы, для реализации, вот я сталкиваюсь, я вижу их очень часто. И это очень плачевно, потому что женщина может быть и пилотом самолета, она может быть и Джасинда Ардерн, премьер-министр Новой Зеландии, самая молодая премьер-министр Финляндии, Санна Марин, безумное количество успешных женщин, бизнес-фаундеров, политиков, и должно быть их еще больше, я считаю. Еще я считаю, что много дискриминации насчет возраста, потому что касается женщин, как будто мужчины могут стареть, а женщины как будто не имеют на это права. Ты знаешь, да, еще момент к предыдущему вопросу. Сейчас Украину в украинском ЗСУ защищает много моих подруг, моих знакомых девушек, и почти 1/4 личного состава Збройних сил України — це жінки. Это именно женщины, представляешь? Вообще молодцы. То есть женщины в армии, женщины все, везде. Ну вот если ты мама на Miss World, ты не можешь участвовать. Я знаю, что ты родила ребенка в 19 лет. Расскажи, как тебе удавалось все совмещать? То есть ты и училась, я так поняла, и работала, еще и ребенок. В этом и заключается женская природа и суть. Мы даже не чувствуем, как мы делаем все одновременно. Для мужчин это может быть, знаешь, мужчины так бы, может быть, даже не смогли, но женщины это делают, и это нормально. Я работала, я училась, я занималась ребенком. И суть моей компании Right to be Mother показать, даже не показать, а показать то, что в принципе и так очевидно, что женщины могут и растить ребенка, и быть успешными в карьере, и это нормально. Они не должны быть дискриминированы по своему семейному статусу, по признаку материнства, так как и мужчины и не должны. То есть они как у мужчин, знаешь, не спрашивают, вы мистер или вы мистер женат, у вас есть жена, вы планируете детей, знаешь. То есть должны быть равные права
у мужчин и женщин, потому что женщины могут все это делать очень успешно. Как ты сейчас с ребенком справляешься? Нормально успеваешь там по кастингам бегать, заниматься проектами? Мы же приехали в LA не просто мы переехали, потому что нам так захотелось, а мы приехали из-за войны, и все, что у нас было, осталось в Украине, в Киеве. То есть весь наш быт, дом, школа, все мои помощники, огромная команда людей, и со мной их сейчас нет. То есть я здесь просто сама, я и Саник, мой сын, и я здесь, и няня, и я здесь, и домработница, и я здесь, и водитель, знаешь, я здесь все в одном, и ассистент, то есть этим всем занимаюсь я, и это реально очень сложно, но мы справляемся. Какой был вот самый сложный период в плане эмоционального? То сейчас, когда война началась? Ты знаешь, это самый сложный период в моей жизни, вот именно сейчас, когда я в Лос-Анджелесе, потому что у меня был очень хороший уровень жизни в Украине. И когда я приехала в LA, там, где все нужно выстраивать, ну, просто с нуля, это очень сложно. Когда ты никого не знаешь, чтобы сделать там ребенку пойти к стоматологу, например, чтобы найти этого врача, нужно какой-то, чтобы найти ему школу. Я месяц сижу и ищу эту школу. Здесь ты сам все ищешь, сам с ними договариваешься. И сейчас это действительно такой один из самых сложных периодов в моей жизни, потому что и незапланированных, потому что никто не знал, что будет война, никто не знал, что будет такая трагедия в Украине. Я очень благодарна странам Польше, Европе, Британии, которая очень лояльно, безумно лояльно относится к беженцам, к украинским беженцам, потому что они понимают боль людей, которые вынуждены были бежать из Украины просто вот с тем, что они смогли в руках унести, знаешь. То есть, когда бомбят твой дом, ты берешь то, что можешь унести, и уезжаешь. И дай бог, что ты выезжаешь из страны под пулями, под обстрелами. Я выезжала под звуки сирен, это было безумно страшно, потому что ты не знаешь, сирена, ты едешь по дороге, и ты не знаешь, эта ракета, она пролетит это место, или она попадет в твою машину. Какого числа ты выехала из Украины? У нас заняло 2 дня, чтобы доехать до границы с Молдовой и выехать через Молдову. То есть мы там несколько ночей были в бомбоубежище, мой ребенок был в бомбоубежище, там я, кот, мой ребенок с этим котом, потому что он же, как мы что оставим нашего кота, мы спускаемся в бомбоубежище, а кошка же в комнате, он говорит, мы что, оставим Шейлу умирать? И он берет эту кошку и несет с собой в это бомбоубежище, кошка вообще в шоке, не понимает, что... Вы ее привезли сюда? К сожалению, мы не принесли, еще не привезли, но мы планируем привезти, и я буду спрашивать вас за ваш экспириенс перевозки животных. Спасибо тебе огромное, что ты сегодня ко мне приехала, было очень интересно. Спасибо большое, что пригласила и дала возможность рассказать свою историю. Рада была тебя видеть, и подписывайтесь на канал Элины. Также я оставлю твой инстаграм, ребят, подписывайтесь на Веронику. Если хотите больше подобных видео, интервью, ставьте лайк, а мы скоро увидимся.